По сути, какая разница? Что в тандыре стенки горячие, что в камине стенки горячие. Вот у меня лепешка. Первая проба. Блин, как ее отцепить, я не знаю. Вот она. Лепешечка. Ух ты. Получилось. Все, вторая пошла. Да, передержал, пригорела. Надо повыше. Ну, в общем, дело практики. А так работает. Так, вторая. Тут я уже потыкал маленько. Сделал ее поплоще. Ну, поуже, потоньше. Во. Тут еще надо делать кружок по всем правилам. Ну, сейчас посмотрим, что получится. Буду вынимать, покажу. Номер 2. Я ее сделал потоньше. Пропеклась. Вот сейчас пойдет номер 3, номер 4. И на сегодня у меня тесто закончилось. Ну, понятно, что рисунок кирпича она повторяет. Вот такое вкусное дело.